Блин, вот. 9 утра, погода прохладная, на улице +8. А мы на тренировке с Давидосом у Антошки Пестова. Мотоцикл одной рукой держать. Одной рукой, да. А зачем? Желательно со стороны газа. А зачем природа мне придумала вторую руку тогда? А хуй его знает. Даже не знаю. Блин, это что за тренер? Вы поняли, тренер, который говорит одной рукой ехать? Это нормально вообще, нет? Тренер глянул строго, ну чё, мушкетер, не сын?